Здравствуйте, подписчики и гости моего канала. Сегодня поговорим о том, как вылечить грипп. Естественно, туда входит и кашель, и заложенность носа, и поднятие температуры. Обо всем этом мы сейчас поговорим. И плюс в конце дам мощнейший рецепт, как мгновенно у вас может убрать кашель и избавить вас от гриппа. С наступлением холодов нас, как правило, посещает грипп. Это инфекционная болезнь, возникшая из-за снижения способности организма нейтрализовать и уничтожить вирусы, такие как типа А, Б и С. Итак, тяжелое болезненное состояние обычно развивается у носителя инфекции в том случае, когда его организм биоэнергетически ослаблен. Если же через верхние дыхательные пути заражается человек с крепкой иммунной системой, с сильным биополем, то инфекция даже является своеобразным катализатором для глубокого очищения организма и совершенствования его саморегуляции. Как показывают наблюдения биоэнерготерапевтов, масштабность эпидемии гриппа во многом зависит от урожайности ряда ягод, овощей, фруктов, а также некоторых других природных факторов, например, медоносности пчел. Многие растения, животные и минералы формируют энергоизлучение, губительные для вирусов. Вирусам гриппа противопоказано биополе следующих растений: розы, хризантемы, сосна, ива, вяза, зверобой, земляника, черная смородина, яблони, вишни, кукуруза, крапива, женьшеня, лимонника, аралия, минжурская, также калина, шиповника, черники, малины, ежевики, валерианы, гречки, моркови, петрушки, укропа, хмеля, чабреца, лука, чеснока, хрена и редьки. Если вы не запомнили, внизу я оставлю ссылочку, пройдете на сайт и можете эти все продукты переписать и запомнить то, что боится грипп, каких продуктов. Дальше. Еще для вирусов гриппа смертоносны излучение красной глины и серебра, и жемчуга, особенно речного. Что из этого следует? Да то, что нужно употреблять в пищу как можно больше соответствующих продуктов и окружать себя соответствующими предметами. Скажем, дамам носить ожерелье из речного жемчуга. Они недорогие. Хорошо бы, если они у вас есть, пользоваться серебряными также ложками, не пренебрегать ароматерапией и использовать масла такие как чебрец или роза. Почаще также гулять в сосновом бору и так далее, в зависимости от ваших возможностей. Все это поможет вам укрепить свое биополе и уберечься от заболевания. Заболев, не применяйте горячих ванн или горячего душа. Вода должна иметь температуру тела больного. Этого принципа надо строго придерживаться с помощью градусника и периодически подливая в ванну более теплой воды. С точностью необходимая температура определяется замером ее сначала в паховом, а затем в подмышечной области. Средняя арифметическая этих величин и будет тем показателем, которым должна быть равна температура ваших ванны или душа. Отклонение не должно превышать половину градуса. Дело тут в том, что когда вода соответствует температуре тела, она наилучшим образом взаимодействует с организмом и больше всего впитывает черную энергию болезни. Продолжительность ванны примерно 7 минут, а душа 3 минуты, поскольку движущаяся вода обладает более интенсивными, обладающими и заряжающими энергиями вибрации.
Полезно также держать воду в тазике под кроватью у больного. Она должна быть холодной и свежей, поэтому каждые 7 часов ее нужно менять. Наливая воду из-под крана, дайте ей минуту-другую потечь в раковину. Застоявшаяся в трубах вода таким образом уйдет, а за ней будет другая, более активная, обладающая способностью частично впитывать черную энергию болезни. В начальной стадии заболевания и при неострых его формах нередко отлично помогает целительная медитация, внушение себе свободы от болезни и быстрого выздоровления. Закрыв глаза, представьте себе фотографию бабушки или дедушки, их образ, их глаза. Можно представить также образ целителя, экстрасенса, который вам нравится. Далее вообразите себя в жаркой банной парилке. Внушайте себе, что вместе с потом выходит болезнь, а горячий пар убивает вирус гриппа, очищает тело и душу. Почувствуйте, как организм после очищения заполняется свежей, светлой энергией. Теперь мысленно рисуйте яркое солнце, животных, птиц, растений, насекомых, рыб, энергия которых уничтожает инфекцию, а также глину, жемчуг, серебро. Внушайте себе, что вдыхаете горячий воздух жаркого солнечного дня, что находитесь на горячем песчаном пляже. Представьте движение горячей крови по вашим кровеносным сосудам. Ощутите, что ваше сердце работает мощнее и свободнее. Теперь перейдем к мощному, хорошему рецепту, который моментально может вам помочь. Для приготовления такого рецепта снадобья понадобится вам 1 лимон, который положите на 2 минуты в кипящую воду. Затем выньте, слегка остудив. Разрежьте на 2 части и выдавите сок. Добавьте мякоть, смешайте все с 1 стаканом меда. В полученную смесь добавьте 2 столовые ложки глицерина и все тщательно перемешайте. Принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Водой не запивать. Храните средство такое в холодильнике не более полгода. Потом надо заново делать. А от насморка предлагаю такой мощный, хороший рецепт, который был получен с помощью проб и ошибок. Он прост в приготовлении и при этом очень даже надежен. В блюдце смешайте по 5 капель эвкалиптового и можжевелового масла, а также 10 капель растительного масла. С помощью ватной палочки смазывайте полученную смесь, крылья носа и ноздри, примерно 4-5 раз в день. А для профилактики 2 раза в день, утром и вечером. Все, вот здесь я останавливаюсь, не буду затрагивать ваше драгоценное время. Желаю всем крепкого здоровья, не болейте, живите с верой в Бога, и Бог не оставит вас. Если понравилось, ставьте пальчик вверх, оставляйте комментарии. Все, впереди еще будет много интересного, и до новых встреч. Пока.